Я очень люблю наслаждаться, знаете, как старое вино, как коньяк. Я вчера этого Дуполиза Дмитрия Ильича Гордона послушал, очка Лиза. И он брал интервью у палача белорусского народа, Чикчирика Первого, он же Бульбафюрер, он же Григорич Лукашенко. Я просто получил наслаждение. Сейчас вам буду читать отдельные цитаты. Как вы считаете, Путин будет править до 2034 года? Дмитрий, ну вы что, конечно нет. Он не будет до 2034 года править, он будет до 2040 -го года править. Дмитрий Ильич говорит, я забыл, Александр Григорьевич, да, вас любят 66% украинцев. Это он привез статистику 2021 года. У не брал, он трюк. А на выборы, когда у них были, в 21-м, да? 66%... У... Это все вопросы к нам. Эту статистику мы где-то отдавали. Мы 66% населения умалишенных любили этого палача. Поэтому к нам и Путин пришел. Говорит, я говорит, вспоминаю Януковича, он нас пригласил в Крым. Сидим мы в его доме, в резиденции. Я, Путин, Назарбаев за одним столом. А Витя такой был непосредственный, и он говорит, хотите я вам покажу нормального картежника Катау? Вызывает, заходит Шпиллер Катау и начинает Путину и другим показывать фокусы целый час. И мы сидели, смотрели на эти фокусы. Представьте, какого... это же вопросы к нашему народу, к Украине. Кого мы выбрали? Кто мы? То есть мы Ген украинцев потеряли, то есть их в 17 году вырезали, многие эмигрировали, и тут осталась одна биомасса. Биомасса, которую выбирает Януковича, которого привел к власти кошерный пчеловод, который сказал про Голодомор, пан Ющенко. И это чмо показывает, что лидер государства обожает карты и шпилеров. И говорят, что он был фантазер, вечно придумывал какие-то истории, которые он говорил, что он по сезону должен был лететь на Уну, космонавтом. Ну, все слушали и смеялись. Это про него Григорьевич говорит. Что он говорит о Зеленском? Ну, тогда говорю. Володя, Володя хороший. Володя хороший. Это Порошенко... Он мне говорил, Порошенко, что великоуважаемый Александр Григорьевич, но я знал, что он так не думает. Он, я знал, что он человек с двойным дном. Что он еще сказал, что он сам из села Купыс, Аршанский район, президентами рождаются. Ты должен понять, Дмитрий, президентами рождаются. Володя ваш не президент, президентами рождаются. Что я хочу говорит, еще сказать о Зеленском, он говорит, такой прикольный, мы с ним не раз были вместе, он рожден что-то ляпнуть. По Крыму. Да я бы воевал за Крым. Да. При том, что он БНДР свою уже давно заложил без одного выстрела в ломбард Путина. Этот дуполист лысый наш говорит, а вы помните, как оборонял Кучма Крым? А как он его оборонял? Приехал с биноклем на Кеч посмотрел. Что вы думаете? Это просто Путину не надо было. Ну да, КАМАЗами просто издевался, кирпичики сыпал. И у Кучмы уже тогда армии никакой не было. С собакой пограничника привез с собой. И что б та собака робила? Гавкала? Гав, гав. <кхм> так. Э, а вы бы стреляли в россиянина, который высадился? А зачем стрелять? Нужно было... Первым бы я никогда не стрелял. Такие и они не стреляли, они просто шли и захватывали. Если надо было бы, нужно было бы и пойти в рукопашную. Дмитрий, русские бы никогда не начали в Крыму стрелять, никогда. Запишите это. Мы же видим это по нам, да? Они не просто стреляют, они баллистическими ракетами по нам стреляют. Гордон, я жалею, Александр Григорьевич, что Украина тогда руководили не вы. Я искренне жалею. Представьте, какая мразь, да, высая. Он, я не знаю, вот он настолько универсальный, он отсосать мой эту любовь, Он даже у вас вам может отсосать. Если сказать, что осел, это реорганированный Ренат Ахметов. Да. Он сказал, что мне некуда бежать, бегают те, у кого карманы набиты. То есть расследователи пишут, что у него около 30 миллиардов долларов состояния, но он говорит, мне некуда бежать. Без денег в Москве делать нечего. Да. А у меня нет денег. Китай, какой Китай? Там тоже все дорого. Как мило. Кто ему поверил? Когда он встречался с Турчиновым, этим трусом, которого назвали кровавым паспором, я такого трусливого КГБшника еще ни разу не видел в жизни. У нас тогда пропаганда такая была, как сейчас. Там, кстати, приятное событие произошло. Каналы, связанные с Наталкой Спанелевной Масвичук. Владимир Александрович на них выделил в новом году 800 миллионов гривен. Ну надо, да, надо. Видите, какие у них донаторы хорошие. Ой, а мне кажется, лучше таких, как я, слушать на вольных хлебах. Она ж сосет во время эфира. А я говорю то, что я думаю. Ну какой у нее взгляд, да? Я бы за этот взгляд бы пол жизни бы бы. Шутка. Я бы, если был бы Станиславским или Демировичем Данченко, я сказал бы, не верю. Не верю, Наталка. И он говорит, они расстаются, и Лукашенко говорит Турчинову, сыкливому пастору, Саша, я тебя предупрежу за сутки, если вдруг что. И Гордон говорит, было такое? Он, не было, не было. Саша, это он Турчинов говорит, никогда не будет с территории Беларуси вторжения. Никогда. Запишите, никогда. Оно уже было. Да. Это я к вам могу приехать в Киев только на тракторе. Какие танки? Какие? Это Манская дивизия российская, да. Говорит, Дмитрий, я с пограничник, это слово пограничника. Мои дети пограничники. У меня внутри сердца живет граница. Я только половину этого чеса послушал, Ну, вот это переслушивать через лет пять, это, это коньяк тихо курит. Да. Это упоение. Продолжал смотреть вчера вот это интервью Дупа Лиза Гордона. Я называю с Лукашенко. Я называю это шлюха на сковородке. В общем, его записал фразы со второй части интервью. Дима, ты пойми. Украина это наша сестренка. Ну, двух подельников. Это два хотят изнасиловать ее. И трусы типа Казахстан, Киргизия, Узбекистан помогают нас убивать. От кого сейчас Азербайджан? Это наша сестренка. Дима, ты пойми. Как мы можем с сестренкой так поступать? Мы ее только можем на хор принять. Интересно, почему Дмитрий Гордон постоянно ездит со всеми правительственными делегациями первого ранга на все переговоры. Он говорит, мы с Лесей ездим на все переговоры, самое важное. Кто он такой? Как он боролся с коронавирусом у Лукашенко? Он говорит, мы очаги окружали. Но этого никто не видел. И он говорит, Дима, ты же видел, как я жил. Говорит, мне вирус подкинули, я знаю кто. По аресту Бабарики он говорил, что закон Дима один для всех. Да. И я считаю постоянно про схемы у Лукашенко в Арабских Эмиратах, как он моет деньги с сыновьями, и в Китае, он через Гонконг моет. Миллиарды долларов. Мультимиллиардер, но ему жить не за что. Ну, хороший тон. -то он не такой, как эти дуры, что в передачах хвастаются, что у них миллионы и миллионы в месяц зарабатывают. Вот это четыре встречи, 4 ужина. Это Дима. Ну там он задает вопросы. Гордон по вот этим протестам. Второй тур будет выборов. Дима, вы же имеете дело с советским профессиональным фотографом. А этот лысый говорит, кто? Ну, я фотограф. Ну, он фотограф. Они танцуют за деньги, которые мы еще не нашли. Да. Светлана Тихановская. Дим, ну как ее можно воспринимать всерьез? Светлана пахнет котлетами, которые детишкам готовила. Ну, то есть, он ее подопустил, что она вонючая кухарка. Какие дебаты? С кем? Спрашивают, продолжаю. Я так записывал перемешку. Этот лысый спрашивает у Луки. А вы выдадите Вагнера Украине? Ну, просит руководство страны. А докажите, что не убийца. Так не надо так огульно говорить на людей. Докажите, что Иванов убил Петрова. И там что-то ему Гордон спрашивает у него, он говорит, Дмитрий, а вы считаете, что вы вечно живущий? Гордон хоп и побелел. Ну да. Гордон спрашивает Лукашенко, кто станет следующим президентом Беларуси? Я могу сказать, ну зачем? Конечно, я. Потом Гордон рассказывает, что Черномырде, ну это с этого блюдошного государства, это был замечательный величайший человек, величайший. И он говорил Гордону, э, вино вам, нам нужно пить для здоровья, а здоровье для того, чтобы пить водку. Также Лукашенко сказал, что он хороший спортсмен по многим видам спорта, что он профессиональный футболист. Колю любит очень Путин, но больше всего Колю любил Янукович. Важно, вот такая важная цитата и для Зеленского, что любил. Так как он уже не президент, он уже Колю не может любить. Да, его кто-то выгнал. Угу. Также они поговорили на тему интеллигенции. Ну, Гордон, видимо, себя к интеллигенции не причисляет. Он процитировал Ленина. «Э, интеллигенция это в основном говно, но есть среди них и есть с мозгами. Так. Также Лукашенко сказал, что на день рождения он не любит, но он, он очень любит цветы резиденция в этот день похожа на кладбище. У него такие ассоциации со своей резиденцией. Вы видите, как оно их засосало. Приходили как реформаторы, а теперь стали палачами. И он же тоже, Лукашенко не сразу первого вице-премьера, главу МВД убил, зам генерального прокурора. Не сразу. Постепенно, не спеша, он стал маньяком. И он говорит, что он эти все цветы собирает букеты и дарит своей прислуге. Также он сказал, что Ельцин это император, которому пришлось изображать демократа. Охотно верю. Он также сказал, что его теща это все. Хотя у него есть такая слабость, и, ну, до последнего времени было. Ему молодых телочек туда водят. Раз в какой-то период выбирает новую, ну, у него вот это бешенство члена. Также он сказал, что Коля особенный ребенок, таких детей больше нет. Потом там кто-то рядом сидит с Лукашенко, и он у него спрашивает: у Николая, наверное, есть все-таки мозги. Он не уверен, но говорит, что есть. Да. Это Коля очень спортсмен хороший. Ну да. Также он сказал, что мои дети тихушники. Вы их публично нигде не увидите. Но ну, они и в Гонконге сидят, и в Арабских Эмиратах. Моет бабу. Тоже ж начинали как порядочные люди. Спрашиваю за него, а как вы читаете интернет? Ну, а он говорит, а мне сводку готовят на одном листике. Я открываю для Лукашенко и мне раскрывается эта страничка.